Здравствуйте, дети! Я, Дед Мороз, поздравляю вас с 2025 годом. И сейчас я бы хотел исполнить свою любимую песню про елочку. А помогать мне будет в этом мой любимый инструмент – балалайка. Я буду петь здесь, а вы подпевайте мне с той стороны экрана. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку: спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький под елочкой скакал. Порою волк, сердитый волк, рысою пробегал. Порою волк, сердитый волк, рысою пробегал. Чул снег по лесу частому, под полозом скрипит. Лошадка махноногая торопится, бежит. Лошадка махноногая торопится, бежит. Везет лошадка дровинки, а в дровнях мужичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Теперь она нарядная на праздник к нам пришла. И много-много радостей детишкам принесла. И много-много радостей детишкам принесла. С новым 2025 годом!